и незаконной. Значит, было распочато криминальное производство, получены в установленном законном порядке разрешение на проведение негласных следственных разыскных мероприятий, произведено несколько оперативных закупок данных поддельных денежных банкнот, Значит, в результате чего, в результате этих проведенных семинами мероприятий, вчера были задержаны трое участников данной группы, которая занималась незаконным изготовлением и сбытом поддельных банкнот валюты Украины. Данные люди задержаны в порядке статьи 208. Сегодня будет им предъявлено подозрение по статье 199 части 2 Уголовного кодекса Украины. Это изготовление, хранение, перевозка, а также сбыт незаконно изготовленных национальных незаконно изготовленной национальной валюты по предварительному сговору группы За данное правонарушение предусмотрено действующим законодательством наказание в виде лишения свободы на срок от 5 до 10 лет с конфискацией имущества. Пока более подробную информацию вам не представляется возможным, потому что следствие еще проводится, рассекречиваются протокола проведенных негласных следственных разыскных действий. Что номинал культуры довольно-таки крупный, и они решили перейти на двухсотки, на сотки, на пятидесятки и начали пробовать представлять купюры ну, в доллары с Америки номиналом 50, 50 долларов. Но пока у них качество ну, хромает. То есть они в этом во время документирования их преступной деятельности. Ну, точную цифру сказать на данный момент не могу. Как долго они занимались этим? Интернет? Ну, если исходить из того, когда начала поступать информация, то несколько месяцев они уже активно работали. То есть, возможно, скажем, объемы были не такими, на которые они уже начали выходить в последнее время, потому что в планах у них было выйти уже на межрегиональный уровень, то есть они начали ездить в другие, в соседние области, сбывать там поддельные денежные знаки, искали клиентов, которые будут у них покупать их продукцию. В принципе, как бы как раз было самое время уже их остановить. Задержанные из Запорожья? Это жители Запорожья? Запорожья. Да. А на каком оборудовании они копировали, делали эти деньги? К сожалению, мы эту информацию вам ага. не дадим, пока есть соображение тайной следствия, и соображение, чтобы не кинулись что у нас много людей без работы сюда. Но вещь. это был непростой эксперт, есть за ней знаки защиты нам пытались наносить. Механизм изготовления так, довольно-таки сложный, качество подделки довольно-таки высокое, объективно. То есть даже сам момент нанесения водных знаков и плюс защитной ленты на купюру свидетельствует о том, что люди ну, скажем, довольно-таки хорошо владели материалом, довольно-таки хорошо понимали, что они делают. Сам механизм, скажем, потом с разрешения, после окончания следствия, наверное, если оно к тому моменту будет еще интересно, мы можем к этой теме вернуться, правильно, и рассказать, как они его всех правильно. Начал за сбыт, за реализацию еще, мы еще, еще, еще в да. В принципе, ну, на что выйдем, я не знаю, но на сегодняшний день мы организованно сидим. Организованность этой группы мы видим, докажем организованную группу или нет. Сегодня еще рано говорить, но работаем в этом направлении. Три или четыре человека, На данный момент задержано трое человек. Но это не все. Группа намного больше.